Я один раз назвал Антоном, и он уже как неделю со мной не разговаривает. Но продолжает делать мне чай. Держи. Спасибо, Антон. Дим, я случайно. С такими приколами тебе сюда. Опять все мой что-то зубрил. Нет, нет, нет. Дима! Только не снова. Давай я его подожгу. Дима, нет. Дима, да. Антон, Антон такой, такой. Ты не представляешь, какой он. Ты не заколебал за своим Антоном, успокойся. Так значит, ты восприимчивый. Хорошая бабочка. Олежа, ты идиот. Что за хрень со мной происходит в последнее время? Я не хрень, я Олежа. Все для тебя, принцесса. Спасибо. Почему? У меня даже легких нет. Смотри-ка, я вошел в тебя. Не гони, Димо, я не хочу умирать. Олежа, у тебя беда с башкой. Возможно, ты меня видишь, потому что я тебя спас.